Привет, дорогие друзья! Я Витчер, а я Кэтрин, и я снимаю видео «Мой лучший друг». Эта рубрика уже есть в Ютубе, и я снимаю ее снова. И я вам напомню правила, если кто-то не знает эту рубрику, то я вам напоминаю правила. Кто назовёт больше друзей, больше друзей, да, тот и победил. А если одинаково назвать, то будет ничья. Кто меньше, то и проиграл. Так что начнем. Мария маленько Марина Ну, ты. Закончили. Ну что ж, а так ничья, что тут получается? Итак, отправляйте мне в комментариях свои лучшие друзья и называйте имя, кому вы их отправляете. Просто пишите. Один и имя. Один это Оди, а два это Каркуша. Кто хочет писать Каркуша, напишите два человека, которого вы отправляете имя. А если я, то пишите цифру 1 и отправляйте в комментариях имя своего лучшего друга. Ну, не своего, ну, какая, короче, какая, мы поняли. Ну, у нас уже было два раза ничья и никто не может победить в этом конкурсе. Дело в том, что это конкурс очень легко выиграть, но, к сожалению, мы пока что не можем выиграть, потому что у нас пока что нет еще личности. И мы будем скоро выпускать второй сезон этого, этой рубрики. Да. И напоминаю имена Ричард, Catherine. Ну, если вам непонятно, то просто пишите мне в комментариях, как, кого, так, понятно? Кому станет непонятно правило, то пишите мне в комментариях, я могу снять отдельное видео.